бояться высокопарных слов. Не надо опасаться, давайте говорить друг другу комплименты, ведь это все любви, счастливые моменты. Люди идут по свету, им вроде немного надо. Была бы прочна палатка, да был бы не скучен путь. Но с дымом сливается песня, ребята отводят взгляды, и шепчет во сне бродяга: кому-то не позабудь. Но с дымом сливается песня, ребята отводят взгляды, и шепчет во сне бродяга: кому-то не позабудь. Ты у меня одна, словно в ночи луна, словно в году весна, словно в степи сосна. Нету другой такой, ни за какой рекой, ни за туманами, дальними странами. Изгиб гитары желтой ты обнимаешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую ввысь. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Вот так, дорогие друзья, так красиво начали мы с вами очередную встречу у камина. Иванова Наталья, которая пришла не одна, рассказала нам уже в предыдущей передаче о своем клубе «Белая ворона», а пришла с подругами. Это Татьяна Амельченко и Валентина Кузьмина, которая в осенние бархатные дни, я помню, в хороший сезон, иногда прямо вставала к камину, иногда садилась и радовала нас своими песнями. Поэтому всем вам, дорогие девочки, спасибо. Самое главное вашему клубу, что он существует более 20 лет. Будет 20 лет. Да, будет когда? В сентябре. В сентябре 20 месяце. лет. Клубу «Белая ворона» 20 лет. Скажите, там только девочки или еще и мальчики у вас есть? Ну, у нас руководитель, во-первых, Мужчина. да, Виктор Борисович. Ему всего 30 лет. Да вы что? Да, и он вот, мы так ему благодарны, что вот он с нами занимается, что он не бросает наш клуб, руководит и учит нас игре. Вот. И у нас сейчас появился еще мужчина. Еще появился. Олег Малышев. Олег Малышев. Олег Малышев тоже еще появился. Да. Всех вместе вас? Ну, 15, наверное, да, 15 не, с человек. Олегом даже Ну, 16. я всегда радуюсь, когда 16-17 это один автобус. Хорошо. Я все считаю сейчас автобусами. Туда поехали, сюда. О, один автобус готов, один автобус это. Вот. Вот что мне хочется узнать о Татьяне Амельченко. Что ее привело? Когда она пришла в этот клуб? Когда взяла гитару в руки? Это уже была на пенсии, конечно, и научиться играть на гитаре у меня была мечта с детства. Так. Ну, как-то так жизнь сложилась, что не получилось вовремя научиться. Поэтому, когда пошла на пенсию, и очень хорошие люди помогли воплотить эту мечту. И попала так вот в клуб «Белая ворона». И сколько лет вы уже с гитарой? Ну, 5 лет, и из этих 5 лет 1 год выпал из-за пандемии. Да. Понятно, но это вы уже столько лет. И скажите, а вот дома близких радуете вы гитарой, песни? Просят вас иногда исполнить? Или это когда душа поет? Нет, радуются только мои животные. Как у всех.
Татьяна живет в частном доме. И такая прекрасная собачка Да. приобрела. Да. Мне до боли знакомые. Каждый день я и бездомных 5 собак бежим свои 5 километров. Я ничего не боюсь по степи. Я хотела бы еще про Татьяну сказать. Кроме того, что она прекрасно поет, вот, и играет на гитаре, она прекрасный сценарист. То есть, когда она такие сценарии готовит, у нас, кроме того, что мы играем, мы отмечаем все дни рождения. И вот юбилейные дни рождения Татьяна готовит сценарий, у нас там с костюмами идет все, и мы готовим такие прям представления. Это все Татьяна. И она еще ведущая, на концертах она ведущая. Варечку мы давно не видели. Как ее жизнь за это время изменилась? Она всегда была очень занята. Очень занята. Да, время бежит, времени не хватает. Главное катастрофически. Главное посадить и убежать. Она выступает, кроме «Белой вороны», ее приглашают тоже на все концерты. Она выступает, да. Она по-прежнему выступает, по-прежнему Да не украшает. очень. Да. То есть продолжает выступать. Но раз продолжает, мы-то ее услышим. Все-таки давно уже не была в гостях у нас. Так, сейчас я вам спою песню «Ты мое дыхание». Автор Ада Якушева. Это известный бард. Ты мое дыхание, утро мое, ты раннее, ты солнце жгучее и дожди. Всю себя измучаю, стану я самой лучшею. По такому случаю ты подожди. По такому случаю ты подожди. Подожди себя-то я, самой красивой стану я, стану самой умною и большой. Сколько лет все думаю, как бы найти звезду мою, а звезда рюкзак за плечи и пошел. А звезда рюкзак за плечи и пошел. Ты моя мелодия, ты вроде я, мой маяк у вечности на краю. Спросят люди вновь еще, ну как ты к нему относишься? Я тогда им эту песню пропою. Я тогда им эту песню пропою. Что ты мое дыхание, утро мое ты раннее, ты солнце жгучее и дожди. Всю себя измучаю, стану я самой лучшею. По такому случаю ты подожди. По такому случаю ты подожди. Спасибо большое, да?